Друзі, хочу вас попросить и подписаться на все каналы. Посылание є в опису. Спасибо. Приятного просмотра. Здорово. Привет. Меня Роман зовут как тебя? Серафим. Это правда? Что правда? Именно, настоящий Чтоб вы меня, то или что? Ну, скажи. Рабзия территория 404. Рабзия территория 404. Значит, ты Серафим? Ну, я Серафим. У тебя что, в отец священник был? Что, обязательно священник отец, чтобы Серафим Серафимом быть? Ну, что? Ну, это да. Ну, ладно. Серафим так Серафим. Че, в татуировку, Серафим. Ладно, я из Москвы, меня Роман зовут. Я из Одессы, меня зовут Серафим. Ну, хорошо. Странное имя. По-моему, роман странный. Роман ⁇ это отношения между мужчиной и женщиной. Вот это роман. И роман ⁇ это итальянская группа имен. Это Аму, да не, не, роман. Не, не. роман. Роман ⁇ это, это отношения между мужчиной и женщиной, понимаешь? Нет, это очень странное и, имя. В именах это Рим, это Рим Италия. Не, роман нет, это и, и, и. я же говорю, Может, роман это, это, это да, отношение да, между нет, мужчиной и женщиной, это не имя, это это действие. Да нет. Ты... Но это действие, это не имя. Олег, Олег действие. Олег не знаю. Или Ольга. Чем здесь Игорь с Ольгой и с Олегом? Ну про Романа говорим. Это имена. Не, роман говорит? это действие между мужчиной и женщиной. Ладно, скажи мне, как Грейн. Почему ваши власти разрешили выезжать молодежи, включая 22 года? Потому что мне вчера 23 исполнилось. Да ладно, тебе блин, уже лет 40 скучно. тебе кажется. Э? Ну не суть. Но им-то зачем? Ну потому что, еще раз говорю, для того, чтобы мне это, для, для это не накосячить. Не накосячить? Чтоб не, мне не накосячить, чтобы я не смог выехать. Ты вот. и так не мог выехать. А мне... Вот, не мог. Вчера мне было еще 22, ну, позавчера мне было 22. Ты седая, бля. И что? И что? А у тебя борода не растет. Все что, 12 мне или что? Не 50. А у тебя я... борода не растет. Тебе 12? Растет она у меня только по времени. Да не растет у тебя ничего. Чем докажешь? Но, да. Да еще даже каждый не буду, но меня ну, ко мне вырос, мне надо год. И еще ходить. Какой, таким, какой например, год? Какой год? Ну, 10 может даже. У тебя не растет борода, у меня растет борода. Что теперь? Так на вопрос я так и не ответил. А говорю, чтобы, чтобы мне просто, чтобы, чтобы ну, я, я был несчастный, понимаешь? Вся моя власть делает, чтобы я был несчастный. Специально, блин, как после того, как мне 23 исполнилось. A few moments later. Ты чего убежал от меня? Слушай, в туалет хотел сходить. Правда. Как сказал бы, что тебе в туалет надо, я бы подождал. Ты подожди. Такой у тебя там вопрос был. А, ты в туалет не сходил еще? Жду, давай. Иди. Давай это вопрос, пока я буду ходить, подумаю. Давай. Какой вопрос? Давай, давай. Вот хотя бы просто звук нормальный. Вы налево сюда бывает в ч ⁇ Не Россия, это мудрый, рослый. Севена ничего не показывает, разве что переживание, либо генетика. Все, придумал вопрос. Да. Ну, по поводу тех же... Зачем отпустили 22-летних пацанов? это логично, потому что еще когда вы напали на нас, там, понамасштабно, то, то они тогда еще могли выехать. То есть все, кто хотели выехать, они уже все давно выехали. Вот и все. Поэтому... Нет, ну, я же видел там много километровые пробки. Нет или а это пропаганда? Пропаганда. У нас как люди выезжали, так а, и нет? заезжают. У нас многие люди 40 лет туда-сюда ездят. И что теперь? Ну нет, зачем это было сделано? Слушай, погоди, а я же объясняю, что просто это подмазаться, что открытый. Ты мне скажи, а ты руки побыл после туалета? Нет. Yeah. Понятно. Ладно. Короче, <рекрасно> <шо, рекрасно> короче подмазаться <чистый> для аудитории. <рекрасно> Если ты проху... меня чистый. Я только что жену... Мылся. Что ты мне расскажешь? Чем ты докажешь, что у тебя еще стоит? Что у меня еще стоит? Да, я не верю, что у тебя стоит. <рекрасно> да я не буду это доказывать, конечно. Тем более ты говоришь, что ты Свою жену она у тебя грязная, тем более грязная у тебя. Почему она грязная? Да потому что она же со всеми там шарится направо-налево. Откуда ты знаешь? Про твою жену все знают. Что, не знаешь про свою жену? Не, ну если ты не да, знаешь есть. про свою жену, то я не знаю. По-моему, все уже знают про твою жену, все. Все. Да, как ее зовут? А ее по-разному называют. То Наташа, то Маруха, там по-разному. А, я так и как знал. Хотят, как хотят, так Балет, и называют. так и знал, так и знал. Ну, ты как какие украинские имена придумал, такие... Не, ну, она, когда меня увидела, сказала... ты хотя меня оскорбить, ты меня оскорбил. я, я тебя не оскорблял. Ты сам себя оскорбил. Оскорблял, ты, да, да, ты, сам себя оскорбил. Сначала ты сказал, что ты руки не моешь после туалета. Это первое. Потом ты тут взял, при вселюдно сказал, что ты свою жену. Нормальные люди не свою жену, а занимаются любовью со своей женой. То есть ты уже опустил свою жену. Понимаешь? Ты сам себя опускаешь, а свою жену опускаешь. Если ты свою жену, то твой все свою жену, понимаешь? И так вот страна живет, да? Да, у нас любовью занимаются. У нас куханием вообще. У нас каханием занимается Я, да. Нет, трахаются, трахаются у вас, да? Нет, занимаюсь куханием. Любовью. Кухяни, любовью. Да. Нет, в России это понятно. Вас, вас <связано> Путин. Путин идет <связано> ваше если... начальство. А у вас... Ваше <связано> смотри. смотри. Э, сначала Путин ваше начальство, потом ваше начальство и еб... вас, а вы приходите в свою жену. Понимаешь? А потом вы приходите после того, как э, э, вашу жду ответили все, ты ебать гибни. Понял. Я там, не знаю, сколько вы говорите, там 20%. процентов <связано> <связано> Может что у вас там что хотите делать но мы вас есть дубль 3 будет или не будет Подписывайтесь на канал, посылание в описании. Стримы каждую ночь. Все будет Украина.